Вот это вот обычный трезак для полировки, 3000, 6-дюймовый. А вот такие вот пришли у нас с Алиэкспресс в количестве несколько коробочек. Как теперь работать, не знаю. Наверное, уйдут в музей. В музей ошибок. Вот в таких коробочках они пришли. Только вот размер у этих коробочек должен был быть примерно вот такой.